Мы сейчас находимся на пороге очень значимых прогнозов, метеорологических прогнозов. Закончилась зима 2012-2013 годов. Каковы ее основные особенности? Я сразу скажу, что в общем ничем выдающимся вот в северном полушарии эта зима себя не показала. Точно войдет, конечно, в аналы, архивы метеорологические, как такая зима, которая находится где-то такой в середине, значит, ранжированных по температурным, влажностным, и другим показателям, по давлению и другим показателям. Да. Тем не менее, каждый год, каждый месяц, каждый день не похожи друг на друга. Я имею в виду, конечно, погоду. И некоторые особенности все-таки есть и в этой, казалось бы, такой серенькой зиме. Во-первых, в течение этой зимы теплая, очень теплая погода преобладала в западном полушарии, и в европейском регионе. А вот на территории Северной Азии, в основном это азиатская территория нашей страны, температурный фон был низким, то есть отклонения температуры от средних многолетних значений от климата были существенно ниже нормы, примерно на 2-3 градуса. Если говорить о территории России, то я бы так описал средний температурный режим зимы. В умеренных широтах европейской части страны температура была близка к норме, и несколько выше нормы. В частности, для Москвы средняя температура с 1 декабря по 28 февраля составила плюс целых 0,8 градуса, то есть немного, около нормы. Но это на самом деле означало, что зима была такой вполне нормальной, потому что зимы в центре европейской России обычные они такие вполне серьезные. Примерно такой прогноз и был выпущен. А вот на азиатской территории погода была существенно ниже нормы. Тут вполне уместно говорить о стуже, которая превалировала в течение декабря, января и февраля в Красноярском крае, в Якутии, вообще в Восточно-Сибирском регионе. И температуры ниже минус 55 градусов в Якутии были нередкими. Это такая особенность. Все-таки в последние годы температурный режим был заметно выше. Зима эта, естественно, была неоднородной. Я напомню, что в декабре в центре Европейской России, в Приволжском федеральном округе в течение 2 недель, даже больше, в течение 15-16 суток была очень холодная погода, и в этот период бились многочисленные рекорды низких температур. Связано это было с распространением отрога высокого давления от монгольского антициклона. В начале января, в первой половине января, температура была умеренной, даже теплой. Затем во второй половине января наступила холодная погода. Очень теплая погода отмечалась в течение первых двух недель февраля. Затем наступило выраженное похолодание. Переходя к марту, я скажу, что на самом деле сейчас погода характеризуется очень низкой температурой. Чуть попозже, когда буду прогнозировать погоду на 8 марта и последующие дни, сразу скажу, что на самом деле речь идет не о мартовской погоде, а о январской. И даже более того, даже по отношению к январским средним значениям температура ожидается существенно ниже таких показателей. Сколько бы метеорологи не твердили, что 1 марта весна в нашей стране не начинается, все равно каждый раз 1 марта – это день, который вызывает такой душевный подъем. Весна наступила. И это касается, кстати, и метеорологов, которые утверждают, что это все не так. Действительно, мы все знаем климат, но тем не менее все. 1 марта наступило, и ожидания уже, они уже такие очевидные. Ведь пройдет 2-3 недели, 20-23 марта все уже день весеннего равноденствия. Уже солнышко все-таки, уже появится, причем такое энергетически насыщенные лучи солнца будут согревать нас, от этого никуда не денешься. Очень приятны всегда фенологические признаки весны, когда
начинается сход снега, ну, есть такое понятие метеорологическое, когда до 30% снежного покрова, значит, до 30% земли освобождается от снежного покрова. Сам сход снега в Москве обычно вот по климату даты схода снежного покрова, ну, вот конец первой, начало второй декады апреля. Ну, речь, конечно же, не идет о городе, где снег вывозят. Кстати говоря, вот довольно часто приходится читать, слышать вот мнение, что в этом году зима была невероятно снежная. Отнюдь нет. Отнюдь нет. За эту зиму выпала просто норма, обычное количество снега, которое вот рассчитано за 130 лет наблюдения. Вот именно такое количество снега и должно выпадать в нормальную зиму. Другое дело, что изюминка, необычность вот этой зимы заключается в том, что снег выпадал в результате мощных снегопадов. Он неравномерно вот в течение месяца по дням выпадал, а наблюдались мощные снегопады. Это вот начиная с 28-29 ноября, когда первый, да, мощный снегопад покрыл землю, и вот последующие события. Ну, самое вот, значит, памятное вот месяц тому назад, 3-4 февраля был очень мощный снегопад. Но в целом, а вот в остальные дни снега не было. Кстати говоря, это обусловило еще один фактор. В этом году количество часов солнечного сияния превышало норму примерно на 25%. То есть зима была гораздо веселее, чем обычно, потому что такая мрачная серая погода, она угнетает. А вот когда снегопады выпадают дискретно, а затем наступает ясная погода, это все-таки такое событие приятное. Правда, тут нужно отметить, что есть такое понятие, ну, специализированное, объем свежевыпавшего снега. Вот за счет снегопадов рассчитывается объем свежевыпавшего снега, который нужно вывозить. Вот, ну, нужно рассчитывать материальное обеспечение, грузовики, ну и так далее. Там, да. Другие мероприятия нужно проводить. Вот в этом смысле действительно количество свежевыпавшего снега было очень большим, потому что если снег выпадает равномерно, его не нужно вывозить. Он не особенно препятствует. Да, вот в этом году, да, тут для коммунальщиков и транспортников была такая настоящая работа. Снег покрывает всю территорию страны, исключение составляет только Южный и Северокавказский федеральный округ. Вот южнее Ростова снега нет. В Краснодарском крае, в Ставрополье, в республиках Северного Кавказа снега нет. А на остальной территории снега, причем высота его превышает обычное значение. Ну, например, в Москве, вот на нашей реперной станции ВВЦ высота снежного покрова 44 сантиметра, а в МГУ вот 55 сантиметров. Ну, это превышает норму примерно на 10%. Ну, в общем, это такая заметная, да, это заметная высота снега, и таять он будет не очень быстро. Вот. Ну и аналогичная ситуация и в других регионах, я уж не говорю о северных или азиатских территориях, даже в Тверской, в Брянской области. В Рязанской снег, а вот около 50 сантиметров. Значит, толщина льда на реках, ну, скажем, в центральных регионах, вот на Оке, вот от 40 до 60 сантиметров. Выше Москва-реки на водохранилищах примерно такая же ситуация, от 30 до 60 сантиметров. То есть рыбаки еще долго могут, да, заниматься, да, подледным ловом, пока вот до конца второй декады ничего угрожающего нет. Хотя так далеко не везде. Вот сегодня коллеги из Приморского управления гидрометслужбы выпустили шторм-предупреждение о том, что разрушится припай в Амурском заливе и в заливе Петра Великого. Это очень важная информация для рыбаков. Поэтому в этот период нужно всегда прислушиваться к выпускам территориальных структур Росгидромета. Сегодня в Москве ночью температуры составляли, ну, от 14 до 16 градусов, а в Черустях даже до минус 28. Ну вот трудно представить, на самом деле это так, да, вот начало марта очень холодное, по-настоящему холодное. И вот в течение, значит, первых 5 мартовских дней
был только один день весенний, когда температура приблизилась к нулевой отметке, но на самом деле это был совершенно некомфортный день, 1 марта, когда вот под ногами слякотно было, вот выпадали осадки в виде мокрого снега, и даже дождь наблюдался, мрачно было. Ну, весенняя погода, но все-таки такая не самая радостная. Затем наступило похолодание, и уже завтра мы прогнозируем, что температурный фон существенно повысится. Собственно говоря, температура начнет повышаться уже сегодня, во второй половине дня, вот к вечеру температура будет в диапазоне от -1 до -3 градусов, теплая погода. И завтра вот московский регион будет находиться в так называемом теплом секторе циклона. Вот будет небольшой снег, именно небольшой снег, да, значит, осадки будут выпадать, но все-таки не интенсивные. Температура вот ночью -1, -3, днем от 0 до -2 градусов, то есть нулевая отметка. Ну, значит, понятно, что такая мрачная серая погода, усиление ветра на вторичных фронтах до 12-17 метров в секунду. А вот уже 7 марта, а вот уже 8 марта похолодает. Вот ночные температуры будут в диапазоне -10, -12 градусов в Москве, по области до -19. Значит, дневные температуры от 3 до 5 градусов ниже 0, от 3 до 5 градусов мороза, ну даже вот по области до -7. И в дальнейшем ожидается понижение температуры, заметное понижение температуры, я просто буду называть цифры, они сами о себе говорят. 9 марта переменная облачность, без осадков, то есть солнышко будет, но ночные температуры -17, -22, по области до 27 градусов ниже 0. Да. Ну, будет выраженный суточный ход. Максимальные температуры в Москве, это обычно в послеполуденные часы, вот в диапазоне 7-8 градусов мороза. Ну, в общем, вот такая температура, повторяю, она ниже январских значений, ну, примерно на 2-3 градуса средних многолетних январских значений, то есть холодная погода. И, значит, ничем не могу порадовать вот при прогнозировании погоды на дальнейший период. Вот в последний, значит, нерабочий день 10 марта -17-22, днем от 5 до 10 ниже 0, и такая же погода и в первый рабочий день следующей, вот уже начавшейся недели, 11 числа. И, в общем, заметного повышения температуры, ну, может быть, там на 3-4 градуса повысится температура уже вот к середине следующей недели. Все равно это очень холодная погода. Мужская половина членов ученого совета Гидрометцентра думала, ну как же все-таки выразить свое теплое отношение к женщинам вот в день 8 марта. И выход нашла. Мы решили раз в году, но именно 8 марта, температурный фон прогнозировать не в привычной шкале в градусах Цельсия, а в градусах Фаренгейта. И вот тогда прогноз звучит таким образом. 8 марта днем температура ожидается в диапазоне +20-25 градусов, но по Фаренгейту. Вот этим мы хотим выразить самое теплое, самое хорошее отношение к замечательной половине человечества.